Во сколько нам обошлись 4 дня отдыха в бухте Шпалова в июле 2026 года? За базу отдыха на троих мы заплатили 34 тысячи рублей. От Владивостока ехали около 5 часов, из них час простояли в пробке возле Фокина. На дорогу туда и обратно потратили примерно 2000 рублей на дизель. Насчет базы, она комфортная. Фишка домиков – панорамное окно с видом на море. Открываешь утром глаза и перед тобой пляж. Сама бухта очень красивая. Широкий песчаный пляж, прозрачная вода, песчаная сопка с одной стороны и мыс с маяком с другой. На продукты в супермаркете ушло около 10 тысяч рублей. Еще примерно 3 тысячи оставили в местных магазинах. Кофе и перекусы по дороге еще 1500. В итоге отдых на троих нам обошелся в 50 500 рублей. Как вы думаете, это дорого или нормально?